Почему мы чихаем на солнце? Это рефлекс, непроизвольное чихание при взгляде на яркий свет. Со мной это всю жизнь, буквально с самого детства. Сначала я чихал по 3 раза за сет, потом по 5, а сейчас все 8 могу. И мне стало интересно, как это работает и почему я чихаю на яркий свет или солнце. И я начал изучать. Для многих это просто забавная особенность, но за ней стоит интереснейший нейробиологический механизм с тысячелетней историей. Сегодня я расскажу вам, что современная наука говорит о природе этого явления, почему оно возникает и какую роль могло играть в эволюции человека. Официальное название этого явления – световой чихательный рефлекс. И это нередкая аномалия. По разным оценкам, от 18 до 35% населения являются его носителем, в том числе и я. В основе этого лежит генетика. Это аутосомно-доминантный признак. Проще говоря, это значит, что для его появления достаточно получить ген всего от одного из родителей. Если он есть у вас, вероятность передать его своему ребенку ровно 50%. Например, в моей семье этот ген есть у моего дедушки, у моего папы, у моей сестры и у меня, а также у моего сына. И все мы чихаем на солнце или другой яркий свет. Среди носителей этого гена не только мы и моя семья, но и мировые знаменитости. Например, легендарный барабанщик The Beatles Ринго Старр и крестный отец хэви-металла Оззи Осборн. Оба публично упоминали, что неизменно чихают на солнце. А вы напишите в комментариях, чихаете ли на солнце или другой яркий свет. Посмотрим, сколько нас. Давайте поговорим об истории этого явления, ведь оно интриговало умы ученых с давних времен. Аристотель еще в 350 году до нашей эры предположил, что солнечный свет вызывает потливость и образование влаги в носу и во рту человека, и для того, чтобы избавиться от этой излишней влаги, организм запускает процесс чихания. Все вроде бы логично, но в 17 веке Фрэнсис Бэкон смог доказать, что теория Аристотеля была не совсем верной, ведь если выйти на солнечный свет с закрытыми глазами, то чихнуть не получится. Попробуйте и напишите в комментариях, получилось ли у вас. Но стоит открыть глаза и посмотреть на солнце, вот оно, долгожданное апчхи. По теории Бейкона это происходит потому, что от солнечного света глаза слезятся, влага попадает в нос и вызывает чих. Увы, но и эта теория оказалась ложью и провалилась. Впоследствии этот феномен оставался неизученным более 350 лет, вплоть до середины 20 века. Представьте, люди чихали на свет, и никто не знал, как это работает, вплоть до 1964 года, когда ученые смогли узнать, почему же на самом деле проявляется рефлекс чихания на солнечный свет. Тут сразу стоит уточнить, что реакция развивается не на сам солнечный или яркий свет, а на резкое увеличение освещения, то есть когда вы выходите из темного помещения в светлое. В 1978 году доктор Пеган дала солнечному чиху более научный термин ACHOO – аутосомно-доминантный гелиоглазовой синдром взрыва. Сразу становится понятна этимология слова «апчхи». Давайте подробнее разберемся, что же на самом деле происходит в нашей нервной системе для провокации чиха. Существует две основные гипотезы. Первая и самая популярная – нейронный кроссток, или, проще говоря, перекрестное возбуждение. Согласно этой теории, наш зрительный нерв, реагирующий на свет, и троичный нерв, отвечающий за чувствительность лица, расположены слишком близко друг к другу. Перевозбуждение зрительного нерва от яркого света задевает троичный, и мозг ошибочно дает команду чихнуть. Вторая теория – парасимпатическая генерализация. Яркий свет стимулирует нашу парасимпатическую систему, которая дает команду зрачку сузиться. Теория предполагает, что эта стимуляция переливается и активирует другие отделы системы, в частности, вызывая секрецию в слизистой носа, что и провоцирует чих. Новейшие генетические исследования позволили взглянуть еще глубже на этот процесс нашего организма. В 2010 году компания 23andMe идентифицировала два конкретных генетических маркера, или ОНП, которые ассоциируются с чиханием на солнце. Первый РС много цифр и второй РС много цифр, вы увидите их на экране. И самое интригующее, один из них расположен рядом с геном, который связывают с возникновением эпилептических припадков под действием света, что намекает на возможную глубокую биологическую связь между этими феноменами, но она пока что не доказана. Проще говоря, наша нервная система в момент чиха работает по принципу «включаю все».
Мощный сигнал от яркого света, который приказывает зрачкам сузиться, по пути случайно активирует и соседние нервные окончания, а в том числе отвечающие за реакцию в носу. Мозг получает смешанный сигнал, кучу разных сигналов и на всякий случай дает команду сделать все, соответственно и чихнуть. Эта особенность буквально записана в нашей ДНК, то есть если мы сравним ДНК меня и моего сына, то этот элемент, отвечающий за чихание на солнце, будет одинаковый. А какие вообще преимущества и недостатки есть у этого в реальной жизни? Давайте разберемся. Хотя в быту чихание чаще всего безобидно, существует множество ситуаций, где оно представляет реальную опасность. Особое внимание этому уделяется в авиационной медицине. Среди неконтролируемых чихов у пилота, истребителя или даже гражданского лайнера в критический момент полета может привести к катастрофическим последствиям. Один чих, и ты убил 100 человек. Такое себе. Поэтому, если вы чихаете на свет, то пилотом вам не стать. Ну и слава богу. Похожая опасность предостерегает также машинистов и водителей автотранспорта. При выезде из темных тоннелей на яркое солнце вы можете чихнуть. Это кратковременная потеря концентрации, серьезный фактор риска, но водить машину чихающим пока никто не запретил, в отличие от эпилептиков и дальтоников. Остается единственный и важный вопрос. А зачем этот феномен вообще сохранился в ходе эволюции в нашем организме? Прямого ответа у науки пока, к сожалению, нет. Надеюсь, он скоро будет. Но существует интересная гипотеза, связанная с нашими предками. Согласно ей, этот рефлекс мог быть полезным для людей, живущих в пещерах или укрытиях. При выходе из темного и пыльного помещения на яркий свет рефлекторное чихание помогало моментально прочистить носовые пазухи от пыли, аллергенов, патогенов и другой фигни, которая забилась в носу, потому что острое обоняние было критически важно для выживания. Возможно, наш чих на солнце — это рудиментарный механизм, который когда-то давал нашим предкам эволюционное преимущество. Так что, чихатели, мы с вами в фаворе у матушки природы. Итак, световой чихательный рефлекс. Это не причуда, а генетически детерминированный нейронный феномен с тысячелетней историей, потенциальным эволюционным смыслом. Он напоминает нам о том, насколько сложна и удивительна наша человеческая сущность. Спасибо за просмотр. Если вам было интересно, напишите комментарий, поставьте лайк, подпишитесь. Этим вы очень сильно поддержите меня как автора. Пока-пока.